говорить да еще ну с, с, что все по сегодняшней игре в принципе сказать можно одно что одна графа полностью проигранный подбор на своем счете при том с такой разницей я вообще не помню чтобы у нас вообще когда-то было такое честно говоря не припомню даже в самых ужасных играх, чтобы такая была разница на подборе 25 подборов проиграли на своем счете Вообще счет должен был, наверное, быть не 3 очка, а, наверное, 20 очков. Поэтому я считаю, вот это вот одно... Причина этому я... Мы ну, будем разбираться, потому что, не знаю, может быть, усталость. Конечно, сегодня вы там играл с травмой борник. У него вчера тр... травмировал голеностоп и Акуль в принципе играл через боль. Но, как бы, все остальные, тоже же все большие, все мы играли тремя большими зону. И три раза подряд подбирает команда чужая соперника ну, как, как объяснить ну, я пока это не могу поэтому вот в принципе и все что можно сказать о сегодняшней игре потому что конечно игра две разные игры были были вчерашние и сегодняшние не пошла игра нападение нужно было играть от от защиты и вот пока объяснить Будем разбираться.